Добрый день, дорогие друзья, Чайник здесь, и сегодня у меня необычный ролик. Ролик интересный, а именно ролик про кабели. А именно Chema Cable. Короче, кабели Chema. Максим делает интересные кабели, крученые, верченые, в разных оплетках интересных, в разных дизайнах. И мы с ним поговорили и решили для моих кастомов, раз на Sayo, 2 на Gateron и 3 на Sikakib HM66, на Hemu 66, сделать интересные кабели. И один универсальненький. Давайте же посмотрим, что из этого получилось. Да, естественно, все ссылки будут в описании, в комментариях. И первый лот у нас это очень мягкий, очень интересный кабель. Посмотрите, он 16-жильный. Какой мощный USB Type-C. Также есть тут коннектор XLR, если что. Сколько он пин? 4-пиновый. У меня, кстати, такой на наушниках. И он прикольно очень отсоединяется. То есть вот так вот тянешь и отсоединяешь. То есть он такой вот с... Не крученый, так сказать. То есть не надо крутить, просто тянешь и отсоединяешь. И на обратной стороне тоже усиленный металлический коннектор USB-A. Этот кабель будет у меня, наверное, основным на столе. Он мягкий, он приятный, он прикольный и очень симпатично выглядит под любую, собственно, клавиатуру. Следующий кабель. Та-дам! Это разноцветный. Кстати, смотрите на упаковочку, да? Прикольненько. Разноцветный кабель у нас будет куда? Правильно. К моей разноцветной клавиатуре. К моему разноцветному кастому. И идея в том, как раз таки, да, что вот у нас есть коннектор. Он, собственно, черненький, да? Смотрите, как классно гармонирует. И потом идет основная часть кабеля, которая разноцветная. Я считаю, что чисто эстетически выглядит просто шикарно. Серьезно, посмотрите на это. Это же прям хорошо. Это прям интересно. Задумка, идея классная. Кстати, если что, это корпус 461E от KBD Fans. И это PBT Fans кейкапы No Signal. Считаю, что дизайнерски выполнено просто очешуенно великолепно. Следующий лот GT60 от тоже KBD Fans в таком вот шампанском дизайне. И под него у меня есть вот такой замечательный кабель около шоколадного цвета с металлическим акцентиком. Смотрите, какой классный. Оплеточка какая, смотрите. Коннекторы. Блин, выглядит прям шедеврально. И смотрим на то, как они сочетаются. А сочетаются они просто офигенно. Этот кабель сюда подходит просто великолепно. Он отлично сочетается с вот этой вот вставкой деревянной. Мне прям нравится. Это прям хорошо выглядит. Он прям в тему тут. Максим большой молодец. Если что, я указаний по конкретным дизайнам не давал. То есть я просто скинул референсы клавиатур, а все остальное делал непосредственно сам Максим. То есть дизайн выбирал он. И я считаю то, что он попал в точку просто. Великолепный кабель. Последняя клавиатурочка HM66, она же Hemu, она же Sikakib. И у нас тут есть одна часть, вот такая вот серебристая. И койл, кстати, номер заказа. Двойная оплетка, прочный засостойкий материал. Все места контактов заизолированы, гарантирует отсутствие коротких замыканий. В особо важных местах используется двухкомпонентная эпоксидная смола. Второй заземляющий контакт. Надежная фиксация корпусов USB и авиаторов, исключающая их случайное открывание. Технология двойной обратной намотки койла гарантирует его отличную ровную форму. Ну и тут памятка пользователя, если хотите, поставьте на паузу и почитайте. Кстати, гарантия на все продукты 5 месяцев. Это мощно. Ну и, собственно, койл. Смотрите, какой койл. Шикарный. И смотрите, да? Коннектор металлический. Койл
И уже в койл непосредственно, вдумайтесь, Type-C. То есть я могу использовать либо просто серебристый вот этот кабель, либо вставить его в Type-C. И более того, тут есть возможность закрутить его и зафиксировать четко. Вы понимаете? Вдумайтесь. Вдумайтесь в эту технологию. Это уже не просто, мать его, авиаторы. Это, гениальное изобретение человечества. То есть Type-C в Type-C и закручивание этого всего. Это же великолепно. Я прям кайфую, на самом деле. Мне очень нравится эта технология производства, честно говоря. За это огромный лайк. И опять же, смотрите, как дизайнерски тут все хорошо подобрано. Цвета, черный с красным, оплетка, металлические серебристые коннекторы под все остальное и под кейкап Годзиллы. Это же прям, это же прям хорошо. Смотрите, как красиво-то, а? Лайк. Просто лайк. Огромный лайк. Жирнющий лайк Максиму за великолепные кабели. Мне они очень понравились. Если что, ничего не проплачено, куплено на свои деньги. Просто я решил, так сказать, сделать еще и видео про это, сделать из этого контент. Так что за это было заплачено деньги. Я считаю, что сделано прекрасно. Лайк Максиму. Еще раз, да, Chema Cables. Также в ссылке в описании, в комментариях. Переходите туда, заказывайте себе кабели. Можете говорить, что от меня это будет плюсик мне в карму. Возможно, будет какое-то дальнейшее сотрудничество. А с вами был Чайник. Надеюсь, что вам понравился этот ролик. Он был хотя бы чуть-чуть полезен. Это такой микрообзор. Да, то есть эти кабели более плотные, да, этот кабель мягкий. Тоже есть возможность такая. А у меня все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.